потом. То есть, может быть, может быть и падла, может быть хороший человек. А так это тоже. В принципе, очень часто все курсы рекламируют себя, и все очень круто в них звучит. Но тут иногда можно сказать наперед, там, будет ли это лажа какая-то или что-то нормальное. Иногда, к сожалению, нельзя. Нет, но я, кстати, думаю, что полезный, наверное, будет просто совет всем, кто пытается идти на курсы. Узнайте как можно больше о преподавателе. Банально просто приходите и требуйте портфолио, резюме, я не знаю, где он работает, кем он работает, что он делает. То есть, если он